наши мальчики. Так, вон Паша едет. Давай не падай, я снимаю. Хорошо, едь. Одет. Так, Леша, походу, упал. Вырезать это не получится, ну ладно. Что ты хихикаешь? Сейчас. Чуть-чуть не доехали. Что, вы не доехали? Снега мало. Маловато, да, в этом году маловато. Тут сама себя сниму. Вот так выглядит гостиница. Очень мило. Мы сейчас заселяемся. Очень уютно, красиво. Мы прям в восторге. Вид такой вот красивый. Будем здесь ужинать и отдыхать после сауны. Такие сладкие. Ну что, вот мы и заселились в наш номер. Нам гостиница вся очень понравилась, то, что мы видели, и номер очень уютный, мы прям в восторге вообще. Так все красиво и со вкусом. Тут вот принадлежности для чая, кофе. Очень уютный интерьер. Вообще раздеться не можем. Все фото им отправляем. Фотографируем. Капец. Вот такая красота. Это у нас, как бы показать, ну ладно, вид на гору, как мы и просили. Так вот выглядит коридорчик. Здесь огромный шкаф. Вот она я. Мы уже покатались. Так вот ванная выглядит. Я была удивлена, увидев такое интересное зеркало. Вот душевая кабинка. Здесь все необходимые принадлежности. Вот, в общем, мы довольны. И все для душа, для умывания. Все здорово. Вот так вот. Ты доволен? Вообще. Мы Тут довольны. Wi-Fi вообще 200 мегабит в секунду, какой-то бешеный. Короче, мы PlayStation надо было вести. остаемся здесь на неделю. Все, нам тут нравится. Ты готов? Я готов. Спа. К чему ты Спа, готов? Я не спа. успела уточнить. Так, ждем, ребят. Это просто видео, это не сторис. Я же говорю, надо, наверное, Вы такие смешные, халатная команда вообще. Давайте. Это зона спа. Есть джакузи. Там ванны. Можно ресторан. И сидим, пьем чаек. Так вот джакузи. Здесь ножные ванночки с подсветкой и камнями, то есть можно ножки помассировать, погулять по ней. Все очень красиво и стильно.
чайком и сладостями. Все включено в стоимость. Здесь различные парилки.